Довольно часто для облегчения симптома кашля родителям предлагается провести ингаляцию через небулайзер. Небулайзер – это специальный прибор, который распыляет лекарственные средства так, чтобы они дошли до нужного места. Давайте сегодня разберемся, как правильно провести ингаляцию, чтобы она давала хороший эффект. В качестве растворителя нужно использовать либо физиологический раствор, либо растворы с надписью «Для ингаляции». Минералка, сиропы, мироместин и прочие растворы ни в коем случае нельзя использовать, они просто выведут из строя ваш прибор. Маска ребенка должна плотно прилегать к лицу, а в случае ее отхождения даже на половину сантиметра 50% раствора теряется и эффекта от терапии уже не будет. Подписывайся на мой блог, ставь лайк и остальные правила читай в описании.